Ну, вот. Обратно 4, блядь. Все остальное нахуй сдохло, блядь. Обратно двойка, да? Граната! Кидаю гранату! Бомба установлена. Задание провалено. Они взорвали бомбу. Стрелять научись! Защитите Ой, стратегические блядь. объекты. И ничего ты с этим, сука, не Раунд поделаешь, начался. блядь. Граната пошла! Медик, очнись. Ой, боже, блядь, животное. Осторожно, граната! Ой, блядь. Кидаю гранату! Наш отряд разбит. Мы проиграли. Установите бомбу. Раунд начался. Бомба взята. Граната! Бомба потеряна. Я что-то сомневался, блядь. Я говорю, вот, я говорю, начинаешь играть в РМ, у меня постоянно такая команда, которая сливает. Просто сливает. И ничего ты, блядь, сделать не можешь. Почему? Знаете почему? А потому что, блядь, ты нихуя не сделаешь. Потому что тебе попадается специальная команда, идет подкрутка, еще раз говорю. Я не знаю, как это работает, но это, блядь, уебище. Это тупая ебаная игра. Идет просто подкрутка, понимаете? Идет подкрутка. Попадается, помимо того, то, что команда без связи, это раз. Попадается просто уебищная команда. Вы посмотрите, единственная сопля здесь самая младшая, все остальное выше, блядь, меня званием, блядь. Вообще просто пиздец. 2, 1. 2, 3, 1. Все, блядь. Чисто конченый, блядь, уебищный сетап, нахуй. Без слов, нахуй.